Так, в этом занятии мы с вами поговорим о закупке платных ссылок. Разберем три основные биржи, где мы покупаем ссылки и разберем, как правильно это делать. Прежде чем мы перейдем к конкретным биржам, хочу рассказать вообще, что это такое и откуда это взялось. Раньше мы обращались к каждому владельцу сайта, писали, что вот мы хотим купить у вас ссылку, сколько это будет стоить, нам там отвечали через неделю. Потом мы договаривались, какой будет текст, разместят или не разместят, потом высылали текст на утверждение, потом человек его размещал, потом мы его платили, спрашивали, куда заплатить, дойдут ли деньги, как будет удобнее, потом смотрели за тем, разместил ли этот человек нашу статью с нашей ссылкой и потом проверяли каждый месяц не удалил он ли ее этот процесс занимал огромное количество времени и тут на помощь нам пришли биржи пришла определенная платформа которая с одной стороны собирает все сайты которые хотят продать ссылки и собирает нас людей которые хотят купить ссылки на свой сайт Итак, так первая биржа которую могу вам Посоветовать это gogadlinks.net. Мы считаем, что эта биржа действительно самая лучшая. В ней находятся самые качественные сайты по соотношению цена-качество. В этой бирже мы с вами закупаем только вечные ссылки. То есть за каждую ссылку мы один раз заплатили, и она постоянно теперь будет ссылаться на наш сайт. На этой бирже зарегистрировано более 10 тысяч сайтов. А количество тематик действительно впечатляет. Каждый абсолютно сайт, который э, продвигается в SEO, сможет зайти туда и найти сайты, максимально похожие с ним по тематике. Именно на таких сайтах и советую покупать ссылки. Еще один критерий, который очень сильно выделяет эту биржу среди других бирж, это то, что в нее очень тяжело попасть. Но попасть тяжело не вам, а тем сайтам, которые хотят продать вам ссылку. Поэтому большинство сайтов, которые вы видите перед собой, они действительно априори уже очень хорошие и на их смело можно покупать ссылку. И главное, это эти инвестиции, эти деньги, которые вы потратите, обязательно вам вернутся. Следующая биржа, которую мы с вами рассмотрим, это Мира Links. Мы считаем, что это биржа номер два по качеству сайтов после Google Links. Особенность этой биржи заключается в том, что тексты для сайта, на который мы хотим купить ссылку, мы пишем самостоятельно. Тексты должны быть примерно 2000 символов, но при этом стоимость каждой ссылки немножко дешевле, чем на Google Links. На этой бирже также мы закупаем с вами только вечные ссылки. В ней примерно 13 тысяч, больше 13 тысяч сайтов зарегистрированных, это не значит, что она, если она крупнее, то она лучше, чем все предыдущие биржи, просто в нее чуточку легче попасть тем сайтам, которые пытаются продать ссылки, поэтому по качеству они чуточку хуже. В бирже Миралинкс также огромное количество тематик и вы под каждый сайт найдете максимально тематические с вами ресурсы и с легкостью на них можете покупать ссылки. Следующая биржа, которую мы с вами рассмотрим, это биржа Ротапост, в этой бирже более 50 тысяч сайтов. Ссылки тут намного дешевле, но при этом сайты менее качественные. Для того, чтобы просто попасть в эту биржу и продавать с нее ссылки, вам достаточно быть просто блогом. Поэтому сайты, которые вы будете выбирать на этой бирже, будьте максимально аккуратны с ними, потому что там большое количество не очень качественных сайтов и нужно потратить чуть больше времени для того, чтобы найти действительно достойный сайт, на котором вы будете покупать ссылку. В этой бирже мы советуем размещать вечные опять-таки ссылки, но при этом они должны быть постоянно то есть не целая статья, а несколько строчек с ссылочкой на ваш сайт. В эту биржу очень легко попасть, поэтому будьте аккуратны с подбором доминал. Когда вы определились с бюджетом, когда вы определились на какой бирже вы будете покупать ссылки, очень важно теперь понять, какую же ссылку мне нужно купить на каждой из бирж. Какие параметры нужно просмотреть для того, чтобы определиться, подходит мне эта ссылка или нет. Итак, первый и самый важный параметр при покупке любой ссылки это тематика. Старайтесь покупать ссылки на максимально тематических с вами ресурсах. Следующий параметр – это ощущение, это юзабилити сайта. Если вам сайт действительно нравится, вы с легкостью можете там покупать ссылку. Если же вы чувствуете, если вы видите, что этот сайт создан специально для того, чтобы продавать ссылки, лучше на нем его не покупать. Следующая вещь, на которую стоит обратить внимание – это возраст сайта. Чем больше возраст сайта, на котором вы покупаете ссылку, тем меньше вероятность, что он когда-то вообще умрет. Поэтому старайтесь выбирать именно возрастные сайты. Также очень важный фактор – это количество проинтересований индексированных страниц поисковой системы Google. Мы вбиваем в поисковую систему Google такую комбинацию сайт двоеточие, вставляем адрес сайта и смотрим, какое же там количество страниц. Если этот сайт очень большой, то вы получите очень мало веса. Если этот сайт, чем меньше этот сайт, тем больше веса передастся именно вам. Поэтому старайтесь находить сайты примерно там от 1000 до 5000 страниц. Также вы должны обратить внимание на количество входящих ссылок и исходящих ссылок с того домена, с которого вы хотите купить ссылочку. Проверить это можно через сервис, который называется Check Trust. Заходим на сервис Check Trust, вбиваем сайт, на котором мы хотим купить ссылочку и смотрим от 0 до 100, насколько нравится этому сервису ваш сайт это и показывает соотношение входящих ссылок к исходящим. Входящих должно быть намного больше, чем исходящих. В следующий момент. Обязательно посмотрите на сайте, постят ли они обычный контент или же только платные статьи. Если сайт постит только платные статьи, скорее всего, рано или поздно он умрет. А если сайт постит платную статью, а потом несколько информационных классных статей, но без ссылок, такой сайт будет жить очень-очень долго и на таком сайте стоит купить ссылку. Следующий очень важный фактор – это посещаемость сайта. Чем больше посещаемых сайтов тем для вас лучше. Значит, вероятность того, что сайт умрет, действительно очень маленькая. Но при этом есть еще один параметр, на который мы с вами должны обращать внимание. Это стоимость ссылки. Поэтому мы с вами должны э, выбирать по максимуму все те пункты, которые я сказал до этого. Лучший возраст сайта, вы должны выбирать лучший там размер сайта, лучшее количество входящих ссылок, минимальное количество исходящих ссылок, и лучшая тематика и так далее, и так далее. Но при этом по адекватной цене. Итак, очень важный момент. Как при покупке платных ссылок не получилось, чтобы наш сайт попал под санкции или под фильтр поисковой системы? Первое правило ⁇ это ни в коем случае очень быстро не увеличить свой ссылочный профиль, свою ссылочную массу. Да, вы теперь поняли, что ссылки действительно работают и что это не трата, а инвестиция в ваш бизнес, но при этом ссылки нужно начать закупать постепенно. Ни в коем случае не останавливайтесь закупать ссылки даже после того, как ваш сайт попадет в топ-поисковой системы. Даже после этого, хотя бы по несколько ссылок, но в месяц у вас должен идти прирост. Если вы уже и покупаете ссылку, то покупайте ее только на качественных сайтах. Я советую чуть больше времени потратить на поиск этого действительно хорошего сайта и э, купить на хорошем сайте, который действительно оправдает ваши надежды. Ни в коем случае нельзя заказывать прогон сайта по каталогам, нельзя заказывать автоматическое получение ссылок на свой сайт, потому что поисковая система может сочти это как за обман и вас за это очень сильно накажут. Также ни в коем случае нельзя продавать ссылки со своего сайта, потому что поисковик вас за это также может наказать. В рамках этого занятия мы с вами разобрали, что такое биржи ссылок и разобрали три основные биржи ссылок, на которых мы советуем закупать вам ссылки. В следующем занятии мы с вами разберем, как именно социальные сети влияют на продвижение нашего сайта.